моем Т-150, а под капотом сотня коней. Их турбины ноздрями свистят, и больше 1000 крутящий момент. Мой конь железный стали гора, ему болото и грязь нипочем. Я в непогоду выйду с утра, из крыльев грязь я собью кирзачом. Выходи, тракторист, комбайнер и шофер, инженер-специалист, агроном, как банный лист. Мы работаем без сна в пару уборочной страды. Мы работники села, механизаторы. На поле рано солнце встает, а мы уже успели устать. Оно посветит себе и зайдет, а нам еще пахать.